Всем привет! Сегодня мы будем слушать ответы зеркала на ваши вопросы, которые вы задали в комментариях к предыдущему видео. Если кто-то его не видел, обязательно посмотрите. Там я рассказываю о феномене ЭГФ, а также о этом приборе, с помощью которого можно разговаривать вот с этим зеркалом-артефактом. Прежде чем мы начнем, я хочу сказать о двух вещах. Первое. Те люди, которые задавали вопросы, обязательно напишите в комментариях свое мнение, свой отзыв о том, помогла ли вам эта информация, узнали ли вы что-то новое и полезное. Второе. Задавали вы вопрос, либо не задавали. Внимательно прослушайте другие ответы зеркала и прислушайтесь к себе, к своему внутреннему ощущению. Возможно, вы почувствуете, что внутри что-то щелкнуло, либо вы почувствуете какую-то эмоцию. Возможно, зеркало ответит на вопросы, которые вы даже не задавали. Обязательно напишите об этом в комментариях, я стараюсь ответить каждому. Ну что ж, смотрите ролик, слушайте ответы зеркала и внимательно прислушивайтесь к себе. Погнали! Итак, два вопроса я объединил в один. Первый вопрос написан по-турецки. Я мусульманин, моя религия исламская религия и имя нашего последнего пророка Эфенди Мухаммад Мустафа Эфенди. Да благословит его Аллах и приветствует. Что он думает об этом? Мне любопытно. И второй вопрос. Являются ли религии иллюзиями, контролирующими жизненный выбор человека? Религии – это лестницы в небо. Лестницы могут быть узкие и широкие, длинные и короткие. Не все лестницы ведут вверх. Есть те, которые ведут вниз или в сторону. Это сатанизм и различные деструктивные секты. Но большинство лестниц направлены вверх. Человек может быть близок к небу на одной из лестниц, но когда попадет на небо, у него уже не будет лестницы. Там она не нужна. Вот что такое религия. Следующий вопрос от Леонардо. Это перевод с итальянского, поэтому я немножко перефразирую. Существует ли мир после жизни и можно ли поговорить с умершими людьми или они живы только в наших сердцах? Мир после жизни – это продолжение жизни. Жизнь не прекращается. Меняются фазы. Вы можете говорить. Они иногда слышат. Они могут подать знак. Часто используется птица. Следующий вопрос от подписчика с красивым именем Осенний ветер. Ну, их здесь три вопроса, поэтому начнем по порядку. Первый. Скажите, как человечеству победить онкологию, каким лекарством? Если нет проблем, которые нужно преодолевать, нет прогресса. Раньше люди умирали от аппендицита. Сейчас его успешно лечат. Когда научатся лечить онкологию, появится новая проблема. Это нужно для прогресса. Скажите, вы знаете точную дату образования города Москва? Несущественная информация. Скажите, а действительно ли любовь спасет мир от зла? Добро и зло – это две стороны монеты. Рука может распорядиться монетой во зло, либо в добро. Все зависит от любви, которая вложена в руку. Итак, следующий вопрос достаточно интересный. Очень много людей хотели бы знать на него ответ. Скажите, пожалуйста, как погибла группа Игоря Дятлова? Погибли в разное время. Им помогли. Истинную причину
Скажите, а вот есть исследователи, которые выдвигали разные версии. Лавина, Манси, зэки, браконьеры, шпионы, там, Йети, НЛО. Вот какая версия истинная? Эта трагедия не случайно сделана загадкой. Она учит думать, анализировать и делает разум острее. В ней спрятаны интересные вещи, но вы должны их сами найти в море разнообразной информации. Ирина спрашивает, занимаюсь созданием сумок из бусин, но продажа стоит на месте. Но я очень люблю создавать красоту. Как быть? Есть те, кто творят свое, есть те, кто продвигает чужое, разные психотипы. Найдите того, кто поможет, либо перенимайте их опыт. Но помните, ваше призвание создавать. Вопрос от Татьяны. А правда, что Землей сейчас управляют темные силы, и у них есть договор со светлой силой о балансе? Договор между темной и светлой стороной. Представьте семью: мать, отец и ребенок. Мать мягкая, отец строгий. Мать балует, отец может наказать за поступок. Оба передают знания ребенку и хотят, чтобы он вырос мудрым. Ребенок должен знать, что такое хорошо, что такое плохо, на своем опыте. Мать и отец имеют договор, свидетельство о браке. Если не будет кого-то из них, семья будет неполноценной. Или представьте, что добро – это левая рука, а зло – это правая рука. Зачем нужен договор о балансе между руками, если они управляются из одного центра? Когда вы запомните, нет добра и зла по отдельности. Вопрос от X-информатора. Я инвалид второй группы. Чем я должен заниматься по жизни? Я долго не могу определиться с тем, что я должен делать и для кого. Может быть, у меня и нет того дела, которым я должен заниматься. Вы должны делать не для кого-то, а для себя. То, что будет делать вас счастливым, то, что реализует вас Творца. Тогда это состояние счастья передастся другим людям, а затем вернется к вам от них, и вы из звезды превратитесь в галактику. Вы в лабиринте неопределенности. Если вы остановитесь, то так и останетесь в лабиринте. Если будете идти, то найдете выход. В вашем мире тысячи дел. Пробуйте себя в разном, ищите себя, и лабиринт исчезнет. Не ищите ответ снаружи, ищите ответ внутри. Ваше тело и ваши эмоции подскажут вам. Кстати, почему вы решили, что у вас должно быть одно дело? Почему происходят войны на нашей планете и кто управляет этими процессами? Войны – это естественный ход эволюции, дающий толчок прогрессу. Процессами управляет ограниченный круг лиц. Скажите, а этот ограниченный круг людей, Мы сказали лиц, а не людей. то есть в этот круг лиц входят не только люди? Да, Любовь задает вопрос. Кстати, она здесь пишет интересную вещь. Она говорит, в сказке ложь да не намек, добру молодцу урок. Получается, что в сказке обращение к зеркалу царицы, когда она спрашивала, я ли на свете всех милее, значит, это имело место быть.
То есть, получается, быль превратилась в сказку, и во времена правления царя кто-то уже мог вступать в диалог вот с таким зеркалом, артефактом. Ну, интересно про сказку говорит. Значит, она задает вопрос. Кто со мной общался на сайте в ВК под псевдонимом «Россия», искусственный интеллект, дьявол или человек в неведомственной охранной сети, скрывший свои личные данные? С вами общались люди. Позвольте уточнить, вы сказали люди, а не человек. Их было несколько. Да, люди из определенной системы. Но сейчас их интерес к вам понижен. Следующий такой наболевший вопрос. Когда закончится война, когда закончатся боевые действия, сами знаете где. Вам нужно не ждать окончания войны, а учиться жить во время войны. Накапливать опыт, мудрость и намерение. Намерение может изменить реальность. Вашу реальность. Рассвет Закат Живой канал спрашивает, как можно связаться с Богом и поговорить с Ним. Зачем ему с вами разговаривать? Люди не всегда могут друг с другом поговорить. Зачем вы спрашиваете о Боге? Люди обращаются к Богу в молитвах, но какие эмоции они испытывают в этот момент? Что делает большинство? Жалуются, просят помощи. Вы думаете, Бог настолько глуп и беспомощен, что не знает о проблемах человека? У богов свои планы. Помощь может прийти тому, кто не просит. Помощь может не прийти тому, кто просит. Благодарите, любите, поделитесь с Богом этими эмоциями. Так, следующий вопрос задает Александр. Скажите, кто мне завидует? Мой крестик становится черным. Крестик чернеет не от этого. Зависть – это чувство неудовлетворенности собой. Зависть наносит вред своему хозяину. Если ты не принимаешь чужую зависть, то тебе нет вреда. Есть успешные, богатые, знаменитые люди, которым многие завидуют, но они же не умирают в страшных муках, потому что им плевать на чужую зависть. Наоборот, мучаются те, кто завидуют. Но если ты боишься чужой зависти, то этот страх будет сжигать тебя изнутри. Поэтому твоей воле бояться или нет. Скажите, а крестик-то почему чернеет? По двум причинам. Первое. Крестик нейтрализует негативные эмоции тела. Второе. Химический состав среды и выделений тела отражается на металле крестика. Следующий вопрос от Динары. Мои родители встретились на том свете. Можете угадать имя мамы и папы? Они встречаются в семье. Следующий вопрос от Романа из Чехии. Мой дедушка умер в 2018 году. Я физически присутствовал при его смерти. Я хотел бы спросить, видит ли он нашу семью, кем он гордится, что нам делать с домом и машиной, продавать ли их. Я постоянно просыпаюсь с 23:00 до 4:30. Он что-то хочет мне сказать. Простил ли он меня? Я хочу сказать ему, что я его сильно люблю. Большое спасибо. Вот вопрос от Романа из Чехии про его дедушку, который умер. Материальные вещи дедушки теперь ваши. Распоряжайтесь по своему усмотрению. Часть дедушки в тебе.
И следующий вопрос тоже от Романа. Он спрашивает, говорят, что у меня дома не должно быть фотографии покойного, а я держу ее дома. У меня есть картина на полке, у меня есть картина на стене в гостиной. То есть Роман спрашивает про фотографии покойного дедушки. Фотографии умерших людей не нужно бояться. В вашем мире многие люди имеют фотографии своих умерших родственников, и это никак не влияет на их жизнь, судьбу, здоровье. В мире много книг, журналов, газет, в которых напечатаны фотографии умерших людей. Все это лежит у вас в домах и квартирах. Это никак не влияет на жизнь живых людей. Это всего лишь краска на бумаге. Но если человек верит, что это как-то негативно влияет, то с ним может произойти что-то плохое. То есть фотография не виновата. Это сам человек создает себе проблемы. Так, Gravity Falls спрашивает, машина времени существует? Да, иногда вы их видите. Некоторые НЛО — это машины времени. Следующий вопрос от Анфисы. Почему каждые 100 лет происходят войны? Земля пропитана кровью и требует новых? И второй вопрос. Все ли получится у нас то, что мы задумали и идем в этом направлении? Войны — это естественные процессы эволюции. Земля не требует жертв. Земля поглощает мертвое и дает жизнь новому. Это замысел. Скажите, по второму вопросу, все ли у Анфисы получится все, что они задумали и идут в этом направлении? Вы получите по результатам труда. Не останавливайтесь. Вам помогают, пока вы в движении к цели. Вопрос от Евгении. Есть ли у меня способности к ясновидению и почему у меня проблемы со здоровьем? Такое ощущение, что я должна сделать что-то гениальное. Недавно я узнала, что мне нравится творить прекрасное. Я мастер по ремонту. Такое ощущение, что нужно двигаться, но я не знаю куда. Все творческие люди имеют расширенное восприятие реального и связь с нереальным. А что это за связь с нереальным? Можно назвать это вдохновением, музой. Ваш внутренний творец, создатель, имеет такую связь. Когда связь прочная, то помимо вдохновения человек получает иные сверхспособности. То есть получается, если Евгения будет развивать своего внутреннего творца, то у нее будут развиваться и сверхспособности. Скажите, а вот что со здоровьем у нее? Уделяйте ему больше внимания. Иное питание, иной ритм жизни, иные эмоции. Так, у Евгении есть следующий вопрос, достаточно серьезный. Она спрашивает, у нее очень много родных людей, папа, бабушки, дедушки, все умерли очень рано, не своей смертью, не естественной смертью. Вот, и ближайших родственников у нее нет, ей всего 30 лет. Вот, почему так рано умерли все близкие родственники? У кого-то предопределенность, у кого-то случайное стечение обстоятельств, у кого-то злой рок, вследствие притяжения неприятностей. А что такое притяжение неприятностей? Когда человек мысленно проживает неприятные события, и в итоге они начинают реализовываться, то
Вопрос от осеннего ветра. Правда ли, что христианская Библия переделана процентов на 90? Это не так. Делайте поправку на искажение при переводе, на доработки, на редактирование. Со временем многие религиозные тексты претерпевают изменения, но важнее здесь другое. Важнее не исходный текст, а то, как его толкуют. Скажите, как защитить себя от негатива других людей, не прибегая к помощи магии? Самовнушение, мнительность, глупость – это причины негатива, который человек сам пускает в себя, сжигает себя изнутри негативом, деструктивными мыслями, переживаниями, страхом, придуманными проблемами. Измените образ мышления, и 2/3 негатива исчезнут. Чтобы избавиться от оставшегося, чистите тело и мысли. Тело чистится водой, огнем и воздухом. Мысли чистятся новыми, положительными эмоциями и впечатлениями. Эффект замещения. Скажите, а как чиститься огнем, водой и воздухом? Вода лучше подходит соленая, например, морская, либо растворенная соль. Огонь – это открытое пламя костра, его тепло, звук, свет. Также огонь – это солнечная энергия. Воздух – это большие пространства. Посещайте места, где вы ни разу не были. Почувствуйте свободу воздуха. Смотрите глазами в небо, дневное и ночное. Вопрос от Дианы. Есть ли у меня способности и в чем мое предназначение? Ваша жизнь сейчас связана с именем героя, и ваше предназначение – быть героем для другого человека. Какой навык вы скрываете в своих руках? Дайте себе больше свободы и не смотрите на других. Вопрос от Инны. В чем причина глобальных неудач в моей жизни и будут ли изменения? Изменения ждут ваших нужных действий. Замените часть своей привычной жизни и подует свежий ветер. Мы не говорим напрямую, но вы должны нас понять. И еще посмотрите на кота. Так, Ирина Малинина спрашивает. Пусть эти внеземные существа помогут Павлу избавиться от заикания. Очень хотелось бы узнать, как Паша нашел это чудо-зеркало. Ну, Ирина, давайте я вам отвечу. Я Паше предлагал сделать диагностику, съездить на обследование в Москву или в Питер. Но Паша сказал, что заикание – это часть его силы, и убирать его не стоит, по крайней мере сейчас. Вот. Как Паша нашел зеркало, он не говорит. И единственное, что он сказал, что может быть когда-то потом он расскажет. Поэтому давайте просто подождем. И я надеюсь, что наступит момент, когда он просто расскажет, как к нему попало зеркало и что же там произошло в этой заброшенной деревне. Вопрос от Алексея. Есть много планов и направлений, чтобы создать семье благоприятную среду в финансовом плане. Но топчусь на месте из-за работы. Сижу на окладе. Хочу вырваться вперед, но стою на месте. Подскажите, пожалуйста, советом. Чтобы отправиться в дальний путь, нужно взять необходимые вещи, чтобы дойти хотя бы до середины пути, ни в чем не нуждаясь, и не тащить ненужный хлам с собой. Очистите пространство от ненужного, и подует свежий ветер перемен.
Вопрос зеркалу. Мои болезни от неприятия магии. Моя прапрапрабабушка занималась магией и могла предсказывать. Ваш случай – это не шаманская болезнь. Вас никто не наказывает за неприятие магии. Более того, она есть в вашей жизни в форме созидательной энергии, которая реализуется через ваше творческое дело. Расширяйте диапазон своих увлечений. Ваша задача – новые искры счастья каждый день. Вопрос от Татьяны с Украины. Я соединюсь со своей семьей, с дочкой и внуком, то есть будем ли жить с ними рядом. Будьте добры, это важно для меня. Путь человека – это линия вероятности. Можно переходить с одной линии на другую. Если применить метафору, то это похоже на движение поезда. Человек – это либо локомотив, либо вагон, либо он выбирает направление, либо его тянут. На больших станциях, которые являются ключевыми событиями, можно изменить направление. Ваше желание частично зависит от вас, но есть внешние обстоятельства. Первый совет – замените грусть светлыми чувствами. Второй совет – делайте дела, которые вы никогда раньше не делали. Вопрос от Александра. У меня есть проблема, я чувствую от людей какие-то волны. Потом я узнал, что в роду были ведьмы и колдуны. Если я начну развивать, даже не знаю как это назвать, все, что они делают, смогу ли я с этими силами совладать? Это не проблема. Это сверхвосприятие вибраций. Научитесь использовать это для своей пользы. Смотрите на мир шире, чем многие. Людям дается по силам. Пример – спортсмены. У них разные исходные данные, но чтобы стать чемпионом, нужно тренировать себя. Разве они могут не совладать со своей силой? Наоборот, они стремятся к ней. Не совладать можно только с темными силами. Медленно или быстро они уничтожают человека. Светлые силы даны во благо. Еще один вопрос от Александра. Мой друг погиб в СФО. Он спас 7 сослуживцев, но сам погиб. Что происходит после смерти, если отдал жизнь за других людей? Душа, отдавшая жизнь за спасение других людей, получает жизненный опыт спасенных. Это значит, что спасенные теперь живут две жизни – за себя и за своего Спасителя. Им нужно наполнить свою жизнь добрыми делами, радостью, счастьем и позитивными эмоциями. Все это также получит их Спаситель. Такой вопрос. Почему мне пришлось, будучи военнослужащим, оказаться в ЧЗО, в Чернобыльской зоне отчуждения в 1986 году, с июня по сентябрь? И с 1986 по 1997 самостоятельно восстановить частично свое здоровье. Помощи от медицины не было. Это ключевое событие, которое вы не могли избежать. Таких событий в жизни человека несколько. Для вас это событие и награда, и испытание одновременно. Подумайте над этим внимательно. Ваше имя вписано светом в летопись жизни. Так, следующий вопрос от зрителя из Албании. Можно ли переродиться или перевоплотиться после смерти? Можно переродиться как на Земле, так и в других экспериментальных мирах. Но желающих
почему много желающих прожить земную жизнь? Острая фаза эволюции. Большой жизненный опыт. Сжатый во времени. Вопрос от Елены. В измененном состоянии сознания вводят в регрессию и видят прошлое жизни. Это так и есть, мы воплощаемся много раз, и все ли последующие жизни связаны с предыдущими. И где наша энергетическая составляющая, душа или сознание, находится между жизнями. Не все видения в регрессии являются истинными. Воплощение происходит не только на вашей земле. Нет такого понятия между жизнями. Все существование души – это и есть жизнь. Если говорить метафорой, то душа одевает красную одежду. Вопрос от Натальи. Что мне следовало бы предпринять в скорейшем продвижении, нахождения и принятия сути моей работы? Перезагрузка эмоций. Завершить старое, которое угнетает. Расширить круг знакомств. Кто-то должен вас натолкнуть на лучшую линию вероятностей. Ищите подсказки и знаки. Вопрос от Оли. Что ждет человечество и будут ли в ближайшем будущем цифровые деньги? Человечество ждет взлет и падение. Падение – это не значит ничто. Падение – это новый уровень. Это значит начать сначала, но быть выше, чем в прошлый раз. Цифровые деньги уже существуют. В некоторых странах возникает проблема с выдачей наличных денег. Финансовую систему тестируют для перевода в цифровой формат. Иван спрашивает, есть ли загробная жизнь, и если есть, то можно ли спросить бабулю, как она там? Жизнь продолжается, меняется форма. Нужно не задавать вопросы тем, кто там. Нужно посылать светлые эмоции. Следующий вопрос от канала Гота Рыболова. Если кто-то интересуется рыбалкой, забегайте. Вопрос следующий. Куда мы идем? Туда, где будет интересней, где шире небо и чище разум. Вопрос от Евгения. Как мне найти жену? Ничего не получается. Сфокусироваться на себе, измениться, ходить в новые места, где до этого никогда не были, раскрыть два таланта, простить человека. Следующий вопрос от канала Two Dimensional. Это англоязычный канал, на котором тоже есть видео с паранормальными явлениями. Значит, там произошла следующая ситуация. Текста очень много, поэтому я так вкратце расскажу. Значит, женщина спала дома, а ее сын спал в другой комнате. Было раннее утро, она услышала хлопок и увидела ребенка, который стоял возле ее кровати, и он был похож на ее сына. Она говорит, типа, сынок, иди ложись. А он посмотрел на нее и говорит, ты не моя мама. Вот, ей стало не по себе, ребенок ушел, и затем, значит, чердачный люк стал открываться, и она услышала разговоры и музыку внизу, как будто кто-то устраивал вечеринку в гостиной. И второй случай, через 2 года примерно, она поскользнулась на полу, и сыну говорит, приди, помоги мне. А он говорит, ты не моя мама, и убежал. Вот, и она хочет узнать, кто это был, ребенок или демон, кого она видела. Вы видите паранормальное событие, пограничное состояние сна, породило видение, которое был страх за сына, а затем хрономираж. Второй случай – это перенос ваших страхов на сына, так как он находится в энергетическом поле матери и впитывает
Следующий вопрос от Марии. У меня есть способность чувствовать боль, когда я прикладываю свою ладонь к больному месту. Я чувствую эту боль, она бывает разная, иногда даже отдергиваю свою руку, но затем продолжаю руку держать, пока боль не исчезнет, при этом произношу молитвы. Хочу узнать, откуда эта способность появилась, перешла от родных или это какой-либо дар. Принять симптом не значит убрать причину. Не берите на себя больше, чем может выдержать ваше тело. Защищайте себя. Не растрачивайте свой дар. Вы можете лечить не наложением рук, а своим присутствием, словами, светлыми вибрациями. То есть все-таки это дар. От рода полученной способности дар родился от события. Вопрос от Александра. Скажите, Земля плоская? Что находится за ледяной стеной и вообще виртуальный мир или нет? Мир с обоих сторон одинаков. Мир реальный. Елена Премудрая спрашивает про Гиперборею и Атлантиду. Кто создал людей и как душа попадает в эту матрицу? Гиперборея и Атлантида — это прошлый виток спирали. Люди были запланированы. Разве душа была вне матрицы? Что вы подразумеваете под матрицей? Ну, может быть, под матрицей подразумевается виртуальный мир? Разве ваш интернет виртуален? Это коды, символы, вибрации, оборудование, физические проявления. Все виртуальное реально. Матрица — это не что-то неосязаемое. Это упорядоченная система. Следующий вопрос от Дениса с канала Денис Рыбоход. Кстати, хороший парень, у него ролики на тему рыбалки, охоты и жизни в лесу. Кому интересно, можете заходить. 10 лет назад Денис интересовался феноменом электронных голосов и записывал тишину. Он интересовался орденом тамплиеров и спрашивал, где золото тамплиеров. Ему ответили: ничего ты не получишь. Вопрос такой, кто ему ответил? Это были подземные духи. Вы — потомок друидов, которому открыто дыхание просветления. Природа дает вам эту силу. Золото для вас не снаружи, а внутри. Поэтому, как и ответили. Валентина пишет: мне пришла информация, что эти зеркала создавал один человек, и он был ученый. Попробуйте у него спросить, когда он был на Земле, в каком мире. Миров очень много, зеркало сильное, и этот человек, возможно, был астрофизик. Само зеркало сделано человеком. Непростым, но не ученым, знающим человеком. Артефактом его сделали другие силы, о которых знают только лишь посвященные. Следующий вопрос от Даны на словацком языке. Знает ли моя биологическая мать обо мне? Весь твой род знает о тебе. Они — часть тебя. Твой жизненный опыт — это вклад в общее энергетическое поле твоего рода. Делай свою жизнь светлой, интересной, полезной. Гость времени по имени Константин спрашивает: мне нужна помощь, как изгнать демонов из себя. Занимаюсь ненужным делом, жду ответа от зеркала. Если бы у вас сидели демоны, то вы не захотели бы их изгонять. Не возникло бы такой мысли. Это не демоны. Это энергетическая грязь, из-за которой происходит короткое замыкание. Нужно очистить разум и тело, изменить
Александр спрашивает, как сделать себе апгрейд. Получилось выйти в астрал, встретил непонятных людей с очень приятными голосами. Это был апгрейд или пора в дурку? Сны, осознанное сновидение, астрал, медитация. Это выход на барьер, но на разное расстояние. Это как круги на воде, со своими правилами. Тренируйтесь, изучайте иной мир, либо ждите озарений. Чтобы получить апгрейд, нужно стать осознанным в реальном мире. Ищите подсказки и знаки и развивайте сверхчувства через внутреннего Творца. Вопрос от зрителя из Ирана. Пожалуйста, спросите о существовании рая, ада и загробной жизни в исламе и о мусульманах. Все сложнее, чем вам кажется. Представьте, что вы ребенок. Вы видите самолет, знаете, что он летает, но вы не знаете, как он устроен. Какие химические элементы в его материалах, какие электрические схемы, чертежи, расчеты применялись. Ребенок это не поймет, пока не достигнет определенного уровня мышления. Поэтому сейчас для вас религия – это лестница в самолет. Следующий вопрос. Как убрать душевную боль? Умерла свекровь, раньше были отличные отношения, но потом поругались. Сколько не пыталась помириться, но не удалось. Душа ужасно болит. Как избавиться от этого? Вы мучаете себя сами напрасно. При жизни человека одно понимание, после смерти другое. Она с вами уже помирилась. Помиритесь и вы с ней. Все будет разрешено, когда вы освободите себя от ненужной боли. Скоро получите знак подтверждения мира. Вопрос от Вадима. У меня проявляются способности предвидеть или предугадывать. Как мне развить эту способность? Бывает, она возникает спонтанно, в разговоре могу что-то сказать, но люди мне не верят и думают, что я не особо нормален. Есть способности, есть самообман. Ведите статистику, чтобы понять себя. Факты придадут вам уверенности. Если сила проснулась, вы это увидите. Способность предугадывать ветки дара. Вы получаете озарение. Записывайте или зарисовывайте их. Так, Валентина спрашивает, как можно увести родоначальника отца, так как он вредит земным людям и преобладает силой. Не все вопросы вы можете решить лично и прямо сейчас. Займитесь своей судьбой. Станьте сильнее родоначальника. Вопрос от Олега. Как правильно начать развивать экстрасенсорные способности, с чего надо начать? Есть путь через творчество. Внутренний творец и создатель раскрывает ваши сверхспособности. Когда они будут достаточно открыты, вы интуитивно поймете, какие они и как их развивать. Вопрос от Юлии. Нужна ли я тому человеку, о котором сейчас думаю? Можете спрашивать романку, можете подкидывать монетку, но только действия дадут вам ответ. Перед вами линии вероятности. От ваших действий будет зависеть, нужны вы ему или нет. Меняйте реальность, притягивайте новое. В этом комментарии в самом конце Олеся пишет: я переслала вам 10 евро, надеюсь, хоть чем-то помогла вашему каналу. Олеся, я хочу поблагодарить вас за помощь. Каналу почти 3 года, на нем нет монетизации, и вы второй человек, который за все время существования канала отправил донат.
Поэтому большое вам спасибо за поддержку. А теперь вопрос от Олеси. Правильно ли мы произносим молитву «Отче наш», когда молимся? Потому что в этой молитве что-то не сходится. Нас Бог не введет в искушение, Он нам дал выбор, а вот демон искушает. Я, когда читаю молитву, то читаю ее так: «Не дай войти в искушение, избавь нас от лукавого». Вот такой вопрос. Правильно ли мы произносим молитву «Отче наш»? По сравнению с первоначальным вариантом, молитва искажена. Но за все время тысячи людей зарядили этот текст, и теперь он имеет силу. Подкрепляйте эту молитву своей уверенностью, и она будет работать как помощник. Следующий вопрос такой. О каких подсказках и знаках вы говорите? Пожалуйста, расскажите подробнее. Знаки – это некие символы жизни, которые говорят, что это время и место, когда вы их заметили, имеют важное значение. Если делать правильные нужные действия, то вы создаете благоприятное событие, либо запускаете цепочку событий, которые приведут к благоприятному результату у вашей жизни. Подсказки – это символы, которые подталкивают вас к правильному ответу на какой-то внутренний вопрос. Вы сами должны чувствовать, на какой. Вот такое видео у нас получилось. Вопросов было достаточно много, и, честно говоря, некоторые ответы заставляют задуматься. Я жду вас в комментариях, пишите свое мнение, свои отзывы, озарения, все, что вы почувствовали, все, что вы думаете. Я постараюсь с каждым из вас поговорить, обсудить. Всего доброго, здоровья вам, счастья и удачи!